Сегодня мы жарим картошку. Вот Степан и бомже, который к нам пришел, потому что хотел жрать. Я вот тут в траве. Он вон тут в траве поспал и вылез, когда учил запах. Почувствовал запах огонька. Смотрите, какой у нас профессиональный мангал. Это чтобы ничего не подожглось. Тут это Степан мастер техники безопасности. Это моя колонка, сейчас я бит рублю и буду закончить. А вот это импровизированный пожарник, он все потушит. Да, пожарник. Я еще Литвин. Опа! Я Литвин.